Всем доброго утра. Сегодня у нас 6 мая, мы собираемся выезжать с гостиницы. В общем, сейчас позавтракаем и двинемся в путь. Нам осталось, по-моему, около 60 или 50 километров до города Омска. Дальше мы будем следовать в Тюмень. Путь не близкий, 700 с лишним километров. Должны его одолеть, в принципе. Дорога должна быть хорошая. В общем, потихонечку собираемся и трогаемся в путь. Короче, Кира только что поела мороженое. Довольная. Попутчики наши. Ну вот, все, мы все-таки отчаливаем, наверное. Здесь хорошо, но там будет еще лучше. Скажите несколько слов для нашего канала. Можно потом, я не проснулся. Спасибо этому дому. А мы поедем к другому. Придут лесами темными, идут степями широкими, лезут горами высокими. Ну, по пути в городах концерты давали. Развернитесь налево. Там поменьше. 22 градуса. Уже с утра, да? Так что не верьте, люди, синоптикам. Не надо им верить. Мы вообще-то едем в море. Да, мы на море едем. Метров. Круговое О, 78 километров еще, кажется. Короче, не знаю, будет видно или нет, но Омск у нас где-то вот там. Вот он, Омск у нас получается. И река через Иртыш. Мост, вернее. Не река через Иртыш, а мост через Иртыш. Вот он такой вот Иртыш. Ну, Иртыш, говорят, грязный, конечно, но такой имеем, как говорится. Такая вот дорога. Такой вот мост. Съезжаем, тут у нас знак 70. Вот мы проехали Иртыш. 450 метров. Круговое движение. Второй съезд. Иртышу и амичам пламенный привет. Ну что, я хочу передать привет всем тем блогерам, которые рассказывали, что здесь такие чудесные дороги от Омска до Тюмени. Ну вот начало, да. Вы, наверное, по хорошим дорогам не ездили. Хотя я еду с востока на запад, а не с запада на восток. Как бы вот это вот сложно назвать хорошей дорогой. Видите, какая, как это назвать, бричка. Вот, у нас меняется трасса. Теперь это Р-402. Вот, выехали опять на какую-то трассу. Названия нету. По идее, я надеюсь, что это Р-402, которая на Тюмень идет. Направление пока что на Тюмень. Да. Ну, где вот они ездили, они все говорят, ой, с Тюмени до Омска такая отличная дорога. То есть, если до этого был вот такой асфальт, плохой, сейчас тоже никакое качество. Сомнительно все это дело. Опять вон ремонт дороги. Даже вот здесь вот не тронутая, она очень прям вся какая-то ребристая. Не верьте, что здесь хорошие дороги. Не верьте. Смотрите, это вот это вот что такое? Это же вообще капец. С другой стороны, вдруг там прям идеальный автобан. Я тогда это просто все выведу. И это мы еще едем на более-менее комфортабельном автомобиле. Только закончилось, и следующее опять начинается. Не, это не хорошие дороги. Далеко не хорошие. Не, ну понятно, что летом везде ремонты. У нас по-другому-то как бы и не делается. Сезонно это все это дело. Никто же зимой не будет долбить асфальт. Хотя у нас могут раздолбить, а закатать его летом. Вот опять такая же лабуда. Половинку дороги раскопали, что-то ищут там. У нас не дорожники, а старатели. Они, наш навигатор немножко, видать, в одиночестве поехал.
все остальные навигаторы выключили, он решил глюкануть. Хотел нас отправить назад. Но мы на эту уловку не поддались и едем прямо. Крутой поворот. Хорошо, что не крутой пике. Въезжаем в Бекишево, не знаем, что это такое. Вот эти менее 535. 7 километров как-то вообще моргнули и проехали 542. Бекишево — это деревня. Вот он. Это называется Таранташ. Да, я вижу, где она. Нормально успеваю. Колеса в разные стороны. У нас говорится, все это либо выгорело, либо все это дело затопило, и деревья не могут расти. Да, потому что зеленые, это есть кусты-то зеленые. Печаль печальная, а одно сплошное разочарование. Смотрится вот это все. Белый лес, вот это замутнувший, белый лес. Да, ужасно прямо. Такой интересный контраст. Как интересно. Поменьше бы таких контрастов, конечно. Все-таки природу-то жалко. Деревья жалко. Ну смотрите, тут прямо это Дубасное озеро называется. Но ощущение не из приятных. Оно разлитое. Тут собираются что-то копать, видать, трубу класть. Объезд, потому что Наверное, это... мост. А, нет, это был объезд, скорее всего. И вообще, по-моему, тут трассу-то надо поднимать. Вот, судя по тем местам, из которых мы, сколько там, 30-40 сантиметров над уровнем воды, это вообще ни о чем не говорит. Сразу же мы после этого всего въезжаем в Тюкалинск. Он хотя бы на горке, это уже хорошо. Добро пожаловать. Основан в 1759 году. Это город у нас слева, со мной справа, тут уже какие-то пристроят частный сектор. В общем, проехали Тюкалинск. Информационное табло нам сообщает, что до Тюмени осталось 450 километров. Решили, короче говоря, вот сюда вот заехать. Уют парк. Опять кораблик уже до сюда доехал. Там, по-моему, 20. Ну, возможно, ага. Вот тут кафе, там кафе. Кафе-магазин. Стоянка, въезд. И оттуда мы с выезда заехали. Конечно, мы это умеем. Короче говоря, сейчас в тенек машину поставим. Вот остановились. В туалет. Тут. Заехали в такой вот уют-парк, придорожный комплекс. Классно вообще. В тенечке остановились. Кафе, магазин, 24 часа. Круто. Вот. Покушали в кафешке. Вот она. Уют-парк. Придорожный комплекс. Я уже говорил. Значит, там есть магазин, автомагазин, магазин с продуктами, туалеты, естественно, всякая мелочевка, типа зарядников, ну, прям отдельно, магазинчик Меломан называется. CD, DVD, MP3, всякая, короче, лабудень продается, кому скучно. Высокенная пробка. Там конца и края не видно. И с этой стороны там. Потому что я пробую себя назад не прошло.
кстати, поменялись немножко. Ландшафт, вернее. В общем, раз уж на ту камеру не удалось записать, пишем на эту. Заехали мы в Тюменскую область, горем пополам. Кое-как пережили реверсивное движение, которое такое очень протяженное было. Вот. Камера, зараза, перегрелась походу на солнце. В общем, что-то она не пишет. Она как кипяток. На самом этом висит. Да, на солнцепеке. Ну, ничего не сделаешь. Тут либо так, либо никак. Едем. Заметили, что все-таки поменялся немножко ландшафт. Может, деревья другие стали, может, что. Ну, в общем, небольшие горочки хотя бы появились. А то там плоская равнина с озерами была. Здесь уже озер нету. Это мы недалеко от села Аббатское. Или деревня Аббатская. Село, наверное, Аббатское. Там, короче говоря, наши попутчики, они впереди нас. Они, короче говоря, пообедали и уже оттуда выехали на Ишим. А мы еще только до туда добираемся. Благодаря вот этой вот этому реверсивному движению, этому ремонту, мы капитально так отстали. И зато сейчас мы чуть ли не самые первые в нашей брашке всей едем во главе колонны практически. Как-то так. Главное, чтобы камера остыла. Какой-то там, не знаю, может быть, все-таки камера одыбалась. Мы дальше едем. Тут, короче, что еще? Одна беда. Интернет. Он по дороге просто отсутствует. Даже заезжаете в какое-нибудь кафе, его там может быть элементарно и не быть. Поэтому с этим надо карты, как говорится, закачивать заранее. Едем, короче говоря, хлещем воду холодную, жарище стоит. Хотя недавно с такого дубака выехали. Короче говоря, будем ночевать в Тюмени. Но все равно до Йобурга мы не доедем. Вот у нас село Аббатское. Ну, интересно, есть АГЗС на 352 километре автодороги Тюмень-Омск. Заправили с газом по 26 рублей. На этой заправке 352 километр. Запас, короче говоря, купили, чтобы был второй банк. В всяком случае. Лишние 300 километров. Уже жара. Ну там ветер что-то такой сильный, но не холодный. Да, ветер. У меня показывает 27 градусов на улице. Эта машина постояла, нагрелась, блядь, на солнце. Там показывает больше, чем... Не, там вполне возможно. Да? Надеюсь, с собой туда тепло привезем. Вот единственное, что солнце напрягает. Ну, солнце-то всегда напрягает. У нас была защитная полоса на лобовом стекле, когда покупали машину. Но она была больше, чем положено по правилам. Хотя, ну, короче говоря, все равно стекло лобовое надо было менять. Соответственно, было. Сейчас без полосы. Без полосы все-таки не очень. Полоса она так хорошо помогала. Мы проехали Ишим. Сейчас вот еще одно ответвление, она слева получается. Еще один заезд на Ишим. Впереди какой-то то ли светофор, то ли еще что. Короче говоря, стоим. Целый день не виделись. Мама, не надо отбивать полку? Ну вот на подъезде к Тюмени вот такая вот дорога. То есть слева, справа готовят.
дополнительные полосы, я так понимаю. Все раскопано. 4 полосы, но пока что она вот в таком состоянии, то есть вся побитая, пожеванная немножко. Тюменский район. Продолжайте движение. 3 Так, в километра машине сидеть? 500 метров. Paprasta, turis daug pinigų, nors man tai ir nesvarbu. Svarbu, kad jis pamiltų mane ir tada man bus gana ką daryti. Aš turiu, kad mane mylėtum vieną tu. Nemančiau, bet tau užrėžti ir būsi tu mano verga. O ryčka, ryčka. Мы правильно едем, ага. 1964. Блин, ну слушайте, я не знал, что Тюмень вот такая вот она. Какая современная. Прямо развязка. Здесь вот не знаю, будет видно, не будет, но тут тоже городище. Ёлки-палки, проспекты. Дома новые. Нифига себе. Ну, прям крутяк-крутяцкий. Это, конечно, возможно, спальные районы, но... Какая красота. Развязка. Держитесь куда? В общем, конечно, крутятся левее, да. Ну все, мы левее, правильно. Там даже. Машинки направо, налево уходят. Через 1,5 километра съезд. Поверните направо. Через 1,5 километра. Видно ли вам сейчас будет? Районы, кварталы, жилые массивы. Сняли квартирку. Квартирка, короче говоря, находится, вот, не знаю, кто бывал в Тюмени, кто видел, тот, наверное, район узнает. Вот видно вот такие виды из окна. Просто мы офигели, когда в нее въехали. Мы не представляли, что Тюмень настолько красивый город. Конечно, это не весь город, но при въезде в него мы просто реально обалдели. Тут такие дороги офигенские. Так все красиво. Вот настолько он современный город. А мы, короче говоря, находимся на 11 этаже. Вот наблюдаем старый город. То есть, ну, то, что еще не снесли. Короче говоря, частный сектор. Может, что-то еще сноситься будет, выкупаться и сноситься новым, застраиваться. Вот там вот вдалеке, ну, конечно, камера не захватит, но видать какой-то парк и колесо обозрения есть. Вот, теперь непосредственно про квартирку. Вот небольшой балкончик есть. Мы уже немножко расположились. Кухня. Все просторно. Чистенько. Как бы никаких претензий нету. Единственный минус — это у нас, конечно, ванная комната. Вот у нас со светом вот такая беда. Ну, что есть, то есть. Нас предупредили, что есть такая оказия. Вот он то гаснет, то моргать начинает. Короче, ведет себя неадекватно. И вот такая вот... Да, кое-какие моменты мы будем вырезать. Значит, вот комната большая. Как большая? Ну, она большая, да, довольно-таки большая. Да, нам хватит вполне, розеток хватает, телевизор есть, пускай не современный, главное, он показывает. Большая тоста, диван, не знаю, как его называть. В общем, короче говоря, мы заселились, и нам, в принципе, все это... Завтра будем целый день гулять. Завтра будем целый день гулять по Тюмени, наслаждаться ее видами. Поэтому что? Поэтому будет вот так, именно все так, как вот мы хотели. В принципе, это было спонтанное решение заехать в Тюмень, посмотреть ее. Правда, никогда город не видели, но оказывается он такой красивый.
просто обалдеть. Это вот только, вот то, что мы видим с балкона, это только маленькая часть того, что мы видели когда при подъезде. И то мы, получается, еще и с одной стороны в Тюмень подъезжали, а завтра мы постараемся посмотреть весь город. Ну, надеюсь, будет много интересного. В парк сходим, детей выгуляем. Вечером сегодня друзья наши придут, они в соседнем микрорайончике сняли квартиру, точно так, ну, почти такую же. Поговорим, а завтра уже тронем изучать Тюмень, новый для нас город. Да, вот, ну все. Это ночная Тюмень, окраины. Вид с 14 этажа. Ой, был с 11. Телефон, конечно, не передает всех красок. В общем, как-то вот так мы здесь. Ребята, это реально круто. Попутный ветер и останусь навсегда.